Важливі дані від аналітиків: інститут вивчення війни констатує наступ окупантів на Покровському напрямку. Тимчасово сповільнився. Чи надовго це діпстейт б'є на сполох? Мирноград на Донеччині майже оточений загарбниками. Пересуватись там вкрай складно, адже у місті зруйнована логістика. Всі подробиці далі. Підпишіться на фабрику новин і починаємо. Український військовий експерт Костянтин Машовець проаналізував заяву головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського та робить висновок, що його рішення проблеми Покровська полягає у наступному: цитую ліквідувати північно-східну клишню. Грубо і простіше кажучи, відкинути 51-шу ЗВА противника за річку, Казиний Торець, принаймні по напрямку Сухецьке, Разіне Сухецьке Федорівка. При цьому передбачається одночасно утримати північну частину міста Покровська і по можливості вибити противника з так званої промзони в принципі цілком логічне рішення. Але як завжди, є нюанси, каже Машовець. У продовженні допису він перераховує фактори, які можуть завадити реалізації цього плану. Крім того, за словами Машовця, з огляду на всі умови з точки зору тактичної доцільності, подальша оборона Мирнограда або принаймні його південної частини виглядає досить спірно. Аналітики інституту вивчення війни натомість констатують, російський наступ на Покровському напрямку дещо сповільнився. Причина очікування ворогом підкріплень, одночасно з розширенням логістики на південь від міста. Фахівці пишуть, що російські штурми не припиняються. Загарбники намагаються прорватися до півночі Покровська. Тим часом українським підрозділам вдалося частково відновити логістичні шляхи на північ від Покровська, змогли доставити боєприпаси. У центрі та на околицях міста працюють оператори Шершні Довбуша з 68-ї єгерської бригади. Вони знищують живу силу і техніку окупантів. На кадрах видно, як у центрі Покровська біля залізниці було уражено групу росіян. Тим часом, за даними аналітиків, мирноград на Донеччині майже оточений ворогом. Діпстейт повідомляє, що логістика в місті зруйнована, пересування вкрай складне. Військовий із позивним мучною звернувся до воїнів із закликом не залишати техніку без нагляду. Підрозділи, які залишають техніку без нагляду, особливо це видно по роботі противника на північний захід від Покровська. Не намагайтеся продовжувати так далі робити. Це необхідний для нас ресурс, який допомагає зупиняти російську піхоту і вибивати її з укріплень або те за нею з безпечного місця чи укриття або не допускай таких помилок знову, пише він: попри складну ситуацію, українські воїни продовжують нищити ворога на фронті. Телеграм-канал Інфактум публікує відео, де двоє українських бійців збивають російський дрон fpv ВІ стрілецькою зброєю. Ймовірно, на околицях Покровська для цього вони використали чеську гвинтівку та рушницю 12-го калібру. Тим часом військовий із позивним тінь розповідає про свою розмову із бійцями, які перебувають на напрямку Покровська. Далі цитую пару днів тому вони зайшли на позиції ворожих пілотів-розвідників та пілотів FPV, які всього навсього були за кілометр від лінії зіткнення. Ворог настільки впевнений у собі та у неможливості контрнаступальних заходів, що намагається підтягнути свої засоби якомога ближче до нуля, аби здійснювати ураження на більшу відстань, каже воєн. Друзі, що думаєте щодо почутого ви напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Яка у нас ситуація зараз у Покровсько-мирноградській агломерації? Тому що з останнього президент Зеленський каже про те, що ситуація складна. Ціль Цільномародин для ворога це окупувати Покровськ як можна швидше. Генеральний штаб повідомляє, що місто не в оточенні. І що логістика подекуди, але все одно працює. Хлопці військові кажуть зворотня що ну коротше, зворотня Все не так, як в Генштабі. Що насправді там відбувається? Ну, Покровська втрачен практично повністю, за виключенням одного кварталу на северо-Востокі. Uh, і там что-то бури. Буревцы... Скажем так, около 15 человек там, пытались провести какое-то мероприятие несколько дней назад но э, в районе промзоны на северо-западе. Но ну, у меня нет информации, что это у них получилось. Но не думаю, что у двух десятков бойцов, там, даже лучшего качества, будут способны держать промзону э, на этом направлении. Очевидно, противник, я бы сказал перестал наращивать усилия. То есть он добился своего, э сформировал килл-зону в тылу нашей группировки и пытается эту килл-зону уплотнить и насытить. Для этого ему надо ввести большее количество э экипажей дронов в, в Покровск, откуда удобно летать. Для этого ему нужно оборудовать... Э Резервированные надежные э, позиции дронов э, на шахте Краснолиманская. У нас авиации нет, поэтому снести эти промышленные сооружения мы не сможем. Единственное, чем сможем отвечать, это летать туда, сбивать антенны. Но это не сильно помогает. У меня когда командный пункт, э, команда Спострежный пункт был в Дебальцево в здании банного комплекса. Это там самое высотное здание на этом фланге. Ну, так с периодичностью раз в полчаса у меня связист бегал, менял кабель, который секло. Иногда антенны. Но это не обрывало связь, потому что всегда было две резервные. Поэтому это не, не выход. Если противник там находится, он совершенно точно будет контролировать с воздуха этот узкий коридор. Повторюсь, две позиции. Шахта Лиманская и северо-западная окраина Покровская северо-восточные особенно. Мы сидим на северо-западных. То есть физического присутствия противник э, в этом коридоре э, не нуждается в этом. Потому что как только он туда кого-то выдвинет, они там сразу умрут. Потому что мы тоже контролируем эту зону. То есть это просто килл-зона, где погибнет и противник, и мы. Но для противника эта зона не нужна, а нам нужна для снабжения, эвакуации. Э, Покровской Мирноградской, уже просто Мирноградской, нашей группировки в которой входит скажем так подразделение нескольких бригад потому что я глубоко уверен что там бригады далеко не полном составе поэтому но речь все равно идет о нескольких тысячах наших воинов. ну я думаю что размер охвата ну, сопоставим с Дебарсом, то есть у нас тогда вышло две с половиной тысячи Сопоставим, может быть чуть меньше, может быть чуть больше, но порядок цифры такой. Я полагаю, что противник сейчас будет сосредотачиваться на противодействии нашим атакующим действиям на северном фланге этого стыка. То есть это Родинская и Красный Лиман, и шахты краснолиманской. Шахту краснолиманскую взять будет тяжело штурмом, если противник, а это очевидно, что это так, будет ее серьезно охранять. Поэтому почти со стопроцентной уверенностью но, полагаю что не сможем мы ее выбить а значит килзона сохранится значит каждый день нахождения нашей группировки в Мирнограде, и ну, в кармане это мирноградском может, будет нести нам потери на логистике потому что совсем без логистики ну сложно но вот мы в Дебасово просидели сколько с 9 по 18, -е, ну то есть 10 дней нормально отсидели, у нас еще патроны там были. Но степень деморализации личного состава была ужасная. Кто видел людей, которые вышли из Дебальцева, ну должны были понимать, что боеспособность сохранила максимум 10%. Остальные это было такое стадо, э, как сказать, потерявших не только боеспособность, но и вообще много чего, потерявших людей которых вывели, вот те самые 10%, которые сохранили боеспособность. То есть, если задача нашего командования довести бригады, которые находятся внутри, до такого состояния, это не боеспособное состояние, эти люди не смогут встать на следующий рубеж обороны, например. Поэтому нахождение нашей, наших войск в Мирнограде и в этом кармане считаю порочным и считаю, полагаю, что людей тут надо вывести, подобрав окно погодное, чтобы это был туман или очень плотный дождь. Тогда может даже... И это возможно? Это возможно? Еще вывести людей возможно? Конечно. Ну, слава богу, осень. И, и, туманы есть, и плотные дожди, там 15-го, по или 14-го, там какой-то жуткий ливень будет. Идти там топать недолго, там пару часов от э, Мирнограда до Гришина, даже если ну, по грязи чапкать. Ну и когда как бы выход из э, окружения или полуокружения, там летишь как на крыльях. Там <coughs> у меня он боец э, выпал с БТРа э, во время прорыва. Э, э, ну, БТР подорвался, его выкинуло из этого, из, э, из люка. Вот, он пробил себе ребром легкое пневмоторакс. И в этом бронежилете, в каске, дотопал 11 километров, где его там подобрали и эвакуировали. А я вам скажу, я когда в госпиталь пришел за этим бронежилетом, я его еле поднял. Там килограмм 25, там, то есть Бундес полный там, со всеми этими фартухами. Вот. При этом ни автомат не бросил ничего. Это с пневмотороксом. Поэтому когда как бы выходишь идет внутренняя мобилизация то есть откуда силы берутся там непонятно вот поэтому да естественно выйти можно если еще и будет подготовлен этот проход то есть будет задействованы огневые средства для подавления ну то есть грубо говоря на шахту краснолиманского нужно будет навести серьезный авианалет а потом держать его под плотным артиллерийским огнем, чтобы там было некомфортно бегать дроноводом на улицу, выбегать и очередной дрон запускать. Ну, то же самое сделать в предварительном точке взлета на севере Покровска. То есть, ну, вот как мы это сделали в дебальце То есть, пока пехота выходила, артиллеристы не прекращали свой тяжелый труд. Вот. Здесь тоже, то есть ничего критичного в плане выхода нет. Критично другое. Чем дольше там будут, будут находиться наши войска, тем больше они будут терять боеспособность. И некоторые не восстановят ее вообще. То есть я видел этих людей, которые вышли, потому что я их так не сильно видел, пока все было там, все там в норах сидели, некоторые по две недели не высовывали носа из блюнтажа и из норы. Ну, Но, так наше командование Сырский, кстати, это тоже должен был видеть. Он же тоже встречал нашу 128-ю и сопутствующую в Артемовске, тогда еще Артемовске. Поэтому должен это понимать. В общем, что мы, кстати, вот я хотел обратить внимание, вчера было как там, заседание ставки, и после него там брифинг короткий. Из всего, что там было сказано, я обратил внимание только на одно на реплику начальника генерального штаба Гната. И он там заявил, очевидно, это была согласованная как бы, реплика именно от него, о том, что все, что касается этой группировки Покровской Бернадградской, решение будет принимать военное. Тем самым он снял ответственность с Верховного. Типа он не при делах, мы сами будем решать. Вот. То есть э, это тревожный знак. Это тревожный знак. То есть политическое руководство демонстративно сняло с себя ответственность за последствия. Значит, они ожидают, э, что последствия могут быть плохие. Значит, решение об отводе э, не принято. Или, точнее, принято не отводить. Это, я так, вероятностную, э, скажем так, свою оценку. Это реплики говорю, да. Ну и плюс э, Флэш какую-то утечку озвучил, что приняли решение до последнего. А что значит до последнего? До последнего бойца там? Вы так вот воевать э, рели? Собрались? Но, ну, в общем, э, у меня грустное настроение. То есть трагедия не будет так вот в один день окружение, там, и всех взяли в плен, там, все погибли. Нет. Это... Трагедия такая, растянутая во времени, то есть каждый день нахождение, а это по сути, там, тут терминология уже с прошлых веков не очень подходит, там оперативное окружение, там тактическое окружение, конечно оно тактическое по масштабам, потому что там несмотря на то, что там 5 бригад, но там не больше чем 3000 человек находится внутри, ну и по километражу то же самое. Так вот у меня такое дежавю 11-летней давности, февраля 15 -го года. Когда мы тоже сидели в котле, никто не собирался нас оттуда вытаскивать. Мало того, нас тогда так вообще продали Путину там, в качестве пленных немцев там, на какой-нибудь парад побед. Мы оттуда, так сказать, вырвались. Никто не ожидал, что мы это учудим. Здесь, видимо, такой задачи нет. Я, по крайней мере, не вижу такого масштаба предательства, как в 15-м но тупость и ошибку вижу грандиозно. Ну, тупости много у нас, ну, я имею в виду ошибок, много допускает военное командование, военно-политическое руководство. Вот, в частности, вот одна из них, это попытка в безнадежной и крайне неудобной позиции удерживать Мирноград, потому что Покровск уже утрачен. Тут можно там лапшу вешать и там сколько угодно. Наши, если держатся, то там в двух точках а Мирноград контролируется противником. Ну так, по-современному контролируется. То есть нет сейчас такого типа боевых порядков, которые были в додроновую эпоху. Сейчас их просто не существует. Но Покровск контролируется противником. За исключением, может быть, нескольких локаций, где наш находится. А вот это шоу, которое устроил Пол с флаговтыком там в центре города, да я думаю, что если поручить классным спецназовцам, я думаю, что они могут и на Спасской башне наш флаг повесить. Это дело такое творческое. Но я не знаю, для кого это шоу было, зачем они рисковали жизнью на этих бойцов.